Короче, только что пришла посылка от Амазона. Wirestripper. Немецкий. Ревью классные. Бренд name Vicon Tools. Made in Germany. Сама прищепка вся такая пластиковая. Говорят, что пластик индустриальный. Размер. Что там размер? Ну, 6 инчей или там сантиметров каждый сам переводит. Прищепка вся пластиковая. Загогулина рогатка металлическая. И определенные там элементы, которые тянут металлические. Как работает? Короче, есть вот это кусь-кусь. Это просто чтобы откусывать. Вот кусь-кусь. А через шепелявый зуб он снимает изоляцию. То есть, оп, снялся. Блин, трудно через телефон смотреть. Зуб откусил. Оп, опять на зуб. И здесь сам выбираешь. Просто ставишь, и он, паровоз, вот это красное рыло, он стремится вперед, а ты просто вытягиваешь. И все. Никаких потерянных линкс нет. Ничего, все идеально. Вообще супер. Я уже раз 20 пообкусал. И ни одной металлической струны вот этой не потерял. Оп. Откусил. Вот здесь где-то сейчас сантиметр, да? Оп. И вперед. Все. Прошу любить и жаловать.